Ну что, знакомая ситуация, да? Открываешь приложение, оно что-то там грузит, и все, приехали. Экран замер, ни на что не реагирует, бесит невероятно. Так вот, сегодня мы разберемся, почему эта, казалось бы, простая вещь ломает столько приложений. Так в чем же дело? Почему это вообще происходит? Почему одни приложения плавно показывают крутящийся индикатор, а другие просто застывают намертво? Оказывается, ответ кроется в том, как именно они общаются с интернетом. Давайте начнем с самых основ. Та самая загрузка, из-за которой все виснет, это ведь по сути просто получение данных. Чтобы показать погоду, свежие новости или ленту друзей, приложению нужно сходить за этой информацией в интернет. Весь процесс очень похож на заказ в ресторане. Наше приложение — это клиент, который отправляет заказ, то есть HTTP-запрос, на кухню сервер. А сервер, приготовив заказ, отдает его обратно в виде JSON-ответа. В общем, все просто. Спросил — получил. И вот что интересно. Данные почти всегда приходят в формате JSON. Это, по сути, такой универсальный язык, который понимают все. И приложение на телефоне, и сервер где-то далеко. Он очень легкий, компактный, идеально для мобильных сетей. Вроде бы все просто и логично. Но именно здесь, в этом простом процессе, и прячется наш главный злодей — то самое зависание интерфейса. И у него есть совершенно конкретная техническая причина. Представьте себе, что у каждого приложения есть один, очень важный работник. Называет его главный поток или UI-поток. Его работа и только его — рисовать все, что мы видим на экране. Кнопки, текст, картинки. И, конечно же, реагировать на наши касания. Он ужасно занят и не может делать два дела одновременно. И вот тут-то и начинается самое интересное. Что будет, если мы заставим этого нашего суперработника бросить все и ждать, пока из интернета придут данные? А интернет, как мы знаем, штука непредсказуемая. Правильно, он будет просто стоять и ждать, а вся его основная работа — рисовать экран — встанет колом. И если это ожидание затягивается, скажем, дольше вот этой цифры, больше 5 секунд, Все, терпение у операционной системы заканчивается, и она показывает нам вот это. Фух, знакомо до боли, правда? И вот это вот явление, кстати, имеет официальное название ANR, или Application Not Responding. А причина, как мы уже поняли, всегда одна и та же. Какая-то долгая операция, чаще всего сетевой запрос, намертво заблокировала тот самый главный поток, который должен был рисовать интерфейс. Но, к счастью, разработчики уже давно придумали, как с этим бороться. Давайте посмотрим на современный и, я бы сказал, очень изящный способ, который используют в мире Android-разработки на языке Kotlin. В ход идет такая связка из 3 крутых штук. Ретрофит — он умеет грамотно делать запросы в сеть. JSON — он превращает ответ от сервера в удобные для работы данные. И самое главное — карутины. Это такая технология, которая позволяет делать всю эту долгую работу в фоне, не мешая нашему главному потоку. И вот как это работает. Смотрите, все гениально просто. Мы запускаем задачу, а потом одной единственной командой говорим: «Эй, а вот эту часть сделай-ка в фоне». Там, в фоне, мы спокойно ждем данные. А как только они приходят, результат, как по волшебству, возвращается обратно в главный поток, чтобы безопасно обновить экран. А в коде это просто магия. Вот эта строка with context dispatchers IO — это и есть наш волшебный переключатель. Именно он отправляет долгий сетевой запрос поработать в сторонке, тем самым освобождая главный поток. И никаких зависаний. Окей, с Kotlin понятно. А как обстоят дела в других вселенных? Например, в кроссплатформенной разработке на Python. Там подход более классический, но от этого не менее рабочий. Тут у нас свой набор героев. Библиотека Requests для самих запросов, стандартный модуль Threading, который позволяет создать отдельного фонового работника, и специальный инструмент Clock из фреймворка Kiwi, чтобы этот работник мог безопасно передать результат главному. Схема похожа, но есть нюанс. Здесь все делается как бы вручную, более прямолинейно. Мы сами создаем и запускаем нового работника, новый поток. Он там в тишине ждет ответ от сети. А когда данные получены, мы используем clock.scheduleOnce, чтобы запланировать обновление интерфейса обратно в главном потоке. В коде это выглядит также явно. Threading.thread — это мы создаем того самого отдельного работника. ThreadStart даем ему команду «начинай». А clock.scheduleOnce — это такой специальный курьер, который безопасно доставляет результат из фонового потока обратно в главный.
Итак, что мы имеем? С одной стороны элегантный и почти автоматический Kotlin, с другой прямолинейный и ручной Python. Кажется, что это совершенно разные подходы, но если присмотреться, то в их основе лежит одно и то же фундаментальное правило. Слева у нас Kotlin. Тут все строго, компилятор наш лучший друг, помогает избежать ошибок, а возврат в главный поток происходит сам собой. Справа Python. Больше свободы, но и больше ответственности, ведь об обновлении интерфейса нужно позаботиться явно, вручную. И вот мы подходим к самому главному. Неважно, какой синтаксис, какие библиотеки, какой язык программирования. В основе лежит один и тот же железный принцип. Начинаем в главном потоке, уходим в фон для долгой работы, получаем там данные, а потом обязательно возвращаемся в главный поток, чтобы показать результат на экране. Этот принцип настолько важен, что его без преувеличения называют «золотым правилом всей мобильной разработки». Именно его соблюдение и отличает хорошее отзывчивое приложение от того, которое хочется удалить через 5 минут. И звучит оно просто и гениально. Это прям мантра, которую должен знать каждый разработчик. Сеть всегда в фоновом потоке. Интерфейс всегда в главном потоке. Вот вся и загадка. И в конце, как обычно, вопрос на подумать. Вот эта модель официант и повар, где главный поток официант принимает заказы, а фоновый поток повар их выполняет. Она же встречается просто повсюду в мире софта. Подумайте, где еще в привычных нам технологиях можно встретить этот же принцип разделения труда?